Мужик валяется в канаве в позе непонятной буквы и стонет. Весь, ну прямо никакой. Ой, ой. Собралась толпа. Напугались, мало ли, вдруг мужик конкретно педали откидывает. Кто-то ломанулся вызывать скорую. Когда санитары начали его грузить, вдруг мужик как всплеснет руками. Ой, цветет калина в поле у ручья. Собрал лев зверей и говорит: у меня есть для вас две новости. Одна хорошая, другая плохая. С какой начать? Все с хорошей. Лев: к нам в лес привезли вагон презервативов. Ура, какая плохая. Заяц разгружал их вилами. Женщина в аптеке: скажите, у вас есть ацетилсалицилиум? Вы хотите сказать аспирин? Да, действительно аспирин. Все время забываю это название. Женщины и мужчины летят по соседству в самолете. Женщина периодически чихает и в какой-то момент, повернувшись к мужчине, говорит: ой, извините, я, наверное, мешаю вам своим чиханием. Да ничего страшного, а что с вами? У меня очень редкая болезнь. Каждый раз, когда я чихаю, я испытываю сильнейший оргазм. Ого, а как же вы с этим боретесь? Нюхаю черный молотый перец. Муж и жена толкают свою машину к ремонтной мастерской. Муж говорит жене: тот тип, который продал нам свою машину, кое в чем был прав. А именно, в том, что эта тачка почти совсем не расходует бензина. Садится сотрудник мобильного оператора с друзьями в такси. Сколько будет стоить? У нас безлимит, за 100 рублей. Приезжают на место, таксист говорит: с вас 2700 рублей. Вы же сказали 100. Ну смотрите, у нас безлимит за 100 рублей. При безлимите ограничена скорость 10 км в час. Вы просили ехать побыстрее. Это вам стоило дополнительные 100 рублей за каждые 10 км в час. Кроме того, безлимит у нас действует только в пределах района. Вы заказали поездку в соседний район, а это уже внутригородской роуминг. Выезд за пределы домашнего района стоит 300 рублей. Более того, во внутригородском роуминге у нас начинается оплата по километрам. И мы списываем сумму сразу за 100 километров. Это еще 1000. Что значит дорого? Обычный тариф у нас 15 рублей за километр, а тут получается 10. Дешевле же. Кроме того, вы разделили наше такси с друзьями. С 1 января эта услуга платная. Дополнительные 200 рублей с человека. И еще 400 рублей мы сняли с вас за прослушивание музыки, так как, садясь в такси, вы выразили согласие на получение платного музыкального контента. Так что все верно. С вас 2700 рублей. Дети приходят из детского сада и ругаются матом. Родители, возмущенные, требуют объяснения от заведующей, та оправдывается. Воспитатели все со специальным образованием такого себе не позволяют. У нас тут сварщики работают, спросим у них. Ну что вы, разве мы не понимаем, что вокруг дети, говорят сварщики. Вот у нас такой случай был. Вася варил наверху и раскаленным оловом мне на голову капнул. А я ему говорю: Вася, ты не прав. Сын: пап, ты узнал результаты теста по ДНК? Отец: да, зови меня теперь дядей Витей. Жил-был Иван-царевич. Была у него царевна-лягушка. Вечером она была писаной красавицей, а утром опять превращалась в зеленую уродину. И никакого здесь чуда не было. Просто к вечеру Иван-царевич так напивался. Муж рано утром собирается на рыбалку. Жена спросонья: ты куда? На рыбалку. Угу. Поймай мне, пожалуйста, щуку, килограмм карасей, мешок картошки и пакет молока. Учитель спрашивает ученика: ты почему вчера не был в школе? У нас прибавление в семействе. Да, братик или сестричка? Не, мамка наконец-то вышла замуж. Очень красивая женщина приходит к гинекологу. Врач просит ее раздеться. После того, как она разделась, он гладит ей бедро. Вы знаете, что я делаю? Да. Вы проверяете, нет ли у меня ссадин или варикоза на ногах. Правильно.
говорит доктор и переходит к груди. Знаете, что я делаю сейчас? Конечно. Вы проверяете, нет ли уплотнений в груди. Верно, сказал врач и решил пойти ва-банк. В процессе бурной любви спрашивает: а теперь вы понимаете, что я делаю? Конечно. Теперь вы получаете все болезни, по поводу которых я к вам пришла. Идет мужик по берегу моря. Вдруг видит, лежит золотая рыбка, трепыхается. Поднял он ее, бросил в воду. Стоит, ждет. Рыбка высовывает голову из воды и спрашивает: что, мужик, небось 3 желания хочешь? Ага. Так обломись. Это у меня просто желтуха. А на самом деле я обычный карасик. Принесла учительница на урок рисования скульптуру обнаженной женщины. Леночка, скажи, что тебе больше всего нравится в этой скульптуре? Плечи, голова. Молодец, Леночка, садись. А тебе что, Сашенька? Грудь? Выйди вон из класса. А тебе, Вовочка, что больше всего нравится? Да ухожу я, ухожу. Обед. Падает вилка. Отец перед самым полом ее ловит и говорит: ну вот, и никто к нам не придет. В это время в комнату вбегает мальчуган и кричит: папа, папа, тетя Роза в лифте застряла. Мам, а тебе Петька сказал, что я новую вазу разбила? Нет. Ну тогда я тоже тебе не скажу, что он новые штаны порвал. Сторож поймал мальчишку, который воровал яблоки, и кричит на него: негодник, я тебя научу, как воровать. Научите, научите, дяденька, а то меня уже 3-й раз ловят. Приходит мужик в публичный дом и спрашивает: у вас женщины есть? Нет. Мужчины есть? Нет. Фильмы для взрослых есть? Нет. Ну а что у вас есть? Енот. Ну давайте енота. Дали ему енота. Через некоторое время приходит следующий клиент и спрашивает: у вас женщины есть? Нет. Мужчины есть? Нет. Фильмы для взрослых есть? Есть. Какие? Мужик и енот.